Вообще сейчас нельзя рот раскрывать. Но ничему хорошему не приведет. Абсолютно ни к чему. Даже не знаю, что по этому поводу сказать. Сейчас у нас везде очень непростой период. Особенно цены на все это. Я думаю, им что-то поможет. Им в данной ситуации легче, чем нам, мне кажется. Особенно если цены скачут с каждым днем все больше и больше. Ой, Боже, да ни к чему хорошему, Господи. Конечно, это очень плохо. Я вообще против нашего правительства. Я считаю, нашему народу с правительством очень не везет. Ну, к плохому, я так думаю, что, ну, как вам объяснить, это все делается, оно неправильно. Но зачем такую блокаду делать? Пусть люди пользуются тем, что есть, вот. А зачем это? Я не знаю, кто это так сделал. Это правители, видать. Они виноваты. я вообще не понимаю этого ничего. Не. Да у меня внуки, я их не анчу. Мне некогда смотреть телевизор. Ну, Крым уже российский. Честно говоря, я затрудняюсь в этом сказать. Но так как... Ой. Не знаю. Дело в том, что Украина же постоянно не может оккупированный город россиянами это поставлять. Так что пусть подумают россияне тоже. Так нельзя. Украина наша. Душа болит за нее. Ну, я не знаю, к чему приведет. К коллапсу приведет. Во-первых, не будет работать производство, во-вторых, не будет техника работать бытовая, люди не будут обеспечены самой элементарной связью, даже интернетом там и все прочее. Я считаю, что это безобразие, я не знаю, кому это выгодно на руку. Но я искренне сочувствую крымчанам и хочу, чтобы восстановилось это энергоснабжение Крыма. На первый взгляд ничего хорошего, а там посмотрим. Люди там живут, понимаете? У меня там много друзей. И я понимаю, как им сейчас плохо. Я даже дозвониться не могла. Поэтому трудно сказать, но это тяжелый вопрос очень. Вы вот не спрашивайте всех подряд, они вам тут наговорят сейчас. И вперед, и... Нет, этого не надо. Ну, плохо это. Там же ж наши украинцы живут и будут возмущаться, будут негодования в сторону Украины. Я настолько далека от этого, что я не могу сейчас ответить.